темноте я не замечен. Кто-то купит свою печень и ласкает телком плечи. Ну а я меняю свечи, несмотря на злой мороз. Я зарплату не пропил, я купил капиндос. На часах уже 12, я закончил ковыряться. И по ночному городу я поеду покататься. Пусть и денег нету, зато скинул 100 рублей. Взял я с кухни табуретку, это даже веселей. Нажимаю газ, плавно я в поворот хожу на скорости, моя дорога главная. Форд, фокус, слева. За рулем сидит раскрашенная сучка стерва. Не спешит, не уступать, чекочет мои нервы первый. Дерну с перекрестка я, наверное, на своей банке консервной. Повезло, пронесло, вроде я проехал. Останавливаюсь справа, ведь и поезда помеха. Вы такого не видали, нет возврата у педали. На приборах стрелки 20 лет назад на ноль все стали. Водительского нет стекла, не видно лобового тоже. Ветер шибет комары и пьют по роже. Что же вы насыпились, воротите свой нос. Отечественный автобро, мой верный капиндос. Покоряет магистрали, бездорожье и проспекты. И второй такой машины не отыщи для вовек. Так гаишники пугаются и прыгают в кусты. В Петербурге без меня не разводятся мосты. Я лечу под шелест дышки, молодой простой парнишка. Пару тысяч на скорпишке, талисман, дырная крышка. Машине могу ездить только семьи, а иначе очень страшно. И трясутся ноги сильно, каждый раз целую крест, поворачивая резко. Там еще, наверное, заводская вся подвеска. Тратить деньги на машину мне чрезвычайно жалко. Вся машина стоит так же, как корончатая кайка. И я езжу, полагаясь на отечественный авось. Главное на повороте не оставить полуось. Главное не врезаться вам в тот блестящий бумер, чтобы про меня друзья не отвечали людям умер. Плачущие фары и оранжевый капот. Девушек при виде этого на него рвет. Ну а мне их не нужна любовь грязная. Продажная копеечку свою пока творю и обожаю. Я сетовать на недостаток секса не приходится. Она порой копенится и напрочь не заводится. Заводится, но после, когда мы с ней в гараже. Вот я снизу, она сверху, третий час уже. Она любит групповуху, когда мой сосед придет. Перекраиваем позу, он снизу, я заложу под капот. Ее прет поворот ключа, зажигание она кончила. Мотором зарыча, свеча в одном цилиндре. Нам обоим мозг кипят. Может двигатель попрыгает и у него пройдет. Но рано или поздно мы заканчиваем дело. И я удовлетворенный в душе мою свое тело. За ночь бешено соскучусь я по тонкому рулю. Засыпая, пусть приснится мне, я ее люблю. Солнце встает и озаряет города. И я хочу, чтобы со мною ты остался навсегда. И чтобы в этом солнце свете на космическом проспекте мы летели, слившись вместе и не расставались больше никогда. Молодым плохо то, что из трубы моей ебавший черный дым проникает через дыры в нищие в прокуренный салон, погружая нас в летаргический сон. Через 8 километров просыпаемся на трассе. Пару бабок на капоте костылями нас дупасят. И, наверное, хотят, чтобы мы остановились, нажимая тормоз пол. Они из зоны видимости скрылись, вылез нам навстречу. Кто такая? Из пизды на лыжах, пацаны, что за машина? Из-за дыма нихуя не вижу. Вижу я, ну поздно, но зато трезвею сразу. В двух шагах решетка радиатора КамАЗа. Даже глазом не успели мы моргнуть.